Сегодня 9 июля. Мой Семен начал свое первое утро с купания. Время 7 часов утра. Это сегодня волны. Море теплое, красивое. Все замечательно. Вдалеке виднеется порт Анапа. Мой маяк. Такое небо голубое. Вот такой пляж. Все замечательно. Вот море прекрасное, как раз самое для детей. Глубина здесь не очень, можно зайти еще дальше метров 200. И также, ну не так, но чуть поглубже, но все равно это комфортная зона для детей и взрослых. Что у нас дело? Дальняя часть Анапы. Мы живем сами в центре Анапы. Улица Новороссийская пересекается с улицей Ленина, Черноморская. Пока заканчиваю съемку. Мой моряк довольный.